Куда идем из пятачков? Большой секрет. И не расскажем мы о нем, но нет. О, красота какая. Красота. Мужики обалдеют. Мужики отдыхают. Вот так надо отдыхать. Рюкзачки с собой. Сами по себе. От работы оторвались и пошли отдыхать. Перезарядиться. Рестарт, Юрса. Кому что, а ему прическа. Ай-яй-яй. Ах, красота. Андрей, шрымцы сейчас будут хавать. Вот. 6 инчей лед. И 6 инчей лунка. Все как надо. Все как Отличная надо. погода. Зашли. И вышли. Чтобы рыбка была. Зашли и вышли. Ну, я да? думаю, мы жалеть не будем, если рыбки нету. Видишь, что мне добью. нравится это, надо новый этот литр делать. Чтобы в сторону надо торчало, а я на меня в этот торчит. Так, подожди, может тогда этот вот сделать? Лук. Тройник? Где ж тройник? Подожди, что-то у меня... Снимаем. Рыбаки. Против солнца. Васек рыбачит. Вот, только начали, сейчас рыба вся придет. Юджин снасти направляет. А слышно, как снег падает. Не холодно. Красота такая. Вот. На лыжах можно, на коньках можно кататься, другой раз брать. Да. Я просто думал, что снег будет наверху. Наверху снега никакого нет. Заснял, да, вокруг Вася? Панорамку. Панорама тут красивая. Ляпота. Вот пока, но сейчас будет. Вот полярная экспедиция пошла, тронулась в ход. Не клюет там. Решили другой берег попробовать. Ветер поднялся. Января 2 15 года. Вы на север, мужики? С вами можно? Хавчик у вас еще есть? Еще есть. Еще тяжелый. Вот, я тоже запутался. Чуть-чуть.
Еще! Вот. Решили в лес пойти. Я уже вспотел. Блин. Я уже вспотел. Ля, как тут красиво. А палаточку поставили вот так вот здесь. Гайс, О, е. ну чё ж мы не взяли? Давай договоримся на следующую субботу, не на эту, на следующую. А погода. О, мэн. Палаточку бы. О. О, Я включаю уже. давай. Самая досада. Но палатку не взяли. Жалко. На ночь остаться. Палаточки тут отдохнуть бы. О, да, и коньков не взяли. Ну, покажи, какую. Кому что? Сейчас, Вася. Что мы, я думаю, все взяли бы с собой. Да. И это, а вот костер деталь. Я знаю. Но его там не будем делать. Nice. On lake you can see behind. Все, здесь ветра меньше. Вот так и живем. Сейчас Окей. будем кушать. Все, выключать? Окей. Andre making a fire. It's not really cold. It's like tourists, huh? Eugene fishing. Там можно сейчас клевать начнет под вечер. Да. А вот если подальше пойти, там я гарантирую, там мы поймали бы лимит. Короче, есть вот эти... Ну как, Вася? So beautiful. I'm enjoying. This is best day for Красота! this year. January 2nd only, but still. Это мы Новый год так встречаем. Празднуем после Нового года еще. Way to go. Ложка с собой. Во. Сейчас мы сделаем. Мы тут затарились. У меня там картошечка греет. Сейчас будем. Вот наши вещи здесь. Загруженные. Красота-то какая здесь. Угу. А сзади классно смотрится на твоем этом. Но на твоем этом ярче смотрится сзади. Это вообще. Beautiful view там. Ну-ка. Ух, костер, ну здесь чувствуется. Там теплый. Сейчас я дальше отойду чуть-чуть. Really good day, да? Только в этих плохо ходить. Ой, Василий, вот сейчас фотки делать, вот отсюда. Классно смотрится. Вот, остановись, делай. Ляпота. Dark in the night. We are in the forest. Hard to see. So guys, how was lunch? Good? Oh, awesome. Dinner actually. Dinner, yeah. Да, уже у нас тут луна. Луна. Где она? Луна. Ты записываешь? Yeah. Yeah, it's good. Фонарик. Так, 2 января, 2015 год. Мы тут балдеем на снегу. Лепота. Wow. Жалеем, что Костер. не взяли палатки. Пока Жалко. мы поспали здесь хорошенько. Yeah.
Завтра бы рыбы наловили целую кучу. Потом бы сделали, пожарили ее. У, Мы все зажарим. Покушали бы ее. да. Потом взяли бы коньки, покатались на коньках. Вот день был бы, а? И девочки к нам бы приехали завтра. Ну да. Представляешь? Девочки, это хорошо. You guys funny. С детьми нашими. Окей. Там где-то lake, clear lake. Hard to see. Я согласен.